Иногда, к сожалению, именно вот эта вот одежда, она провоцирует и поведение ребенка. Когда ребенок одет вот в шортах, в рваных штанах, он ведет себя так же. Они даже, их можно даже, когда заходишь в класс, даже сразу видно, когда ребенок, он сидит расслабленно, он сидит, он, сразу видно по нему, а я и делать сегодня ничего не буду, а я вот не это. Поэтому форма обязывает. Но здесь, если все это обосновать, если все это преподнести, хорошо. А иногда можно просто не обращать на это внимания. Если ребенок хорошо работает, одежда ему не мешает. Только в тех случаях, когда это мешает учебе. Вот тогда, наверное, надо делать замечания. Если в статуте школы не прописана форма, внешний вид, то ты имеешь полное право одеваться как ты хочешь, но, естественно, в соотношении с общественными нормами. То есть, естественно, в школу с голым пупком ну, не, это ненормально прийти. Но в то же время, если ты считаешь, что за Сережки, к, это, к тебе придираются, но при этом это не прописано в статуте, ты можешь э, подойти, поговорить с директором. То есть здесь надо понимать, куда ты пришел. То есть если ты пришел учиться, да, то постарайся соответствовать тому стандарту, который принят в школе. И здесь тоже не стоит э, брать это на личный счет, потому что чаще всего учителя хотят не только для тебя лучшее, хотят, э, чтобы ты выглядел красиво, чтобы воспитать в тебе лучшие качества, воспитать в тебе вкус. Іноді да, это не соотносится з тим, як вважають твої родители или вважаєш ти. Но опять же, підходи, объясняй, ищи помощи, ищи сотрудничество. Ти запитаєш, навіщо тобі миритись із вчителем? Згадай, про що ми розмовляли на початку програми. Не тільки від тебе залежать відмітки в журналі, але й від твоїх викладачів. Тім, хто не може помиритись із вчителем, іноді від успіхів своїх однокласників стає заздрісно, адже їм інколи можуть дещо простити. Однак лише тому, що зазвичай такі любимчики добре вчаться і не сваряться щодня із вчителем. Если учитель хорошо относится к ученику, то, например, если он получил плохую оценку, то он пытается ну, сначала хоть как-то исправить, а потом уже ставить. Ну, или, например, если спорная оценка, то если он хорошо относится, учитель, то он ставит, конечно, на балу выше. Ну, часто. А если плохо относится, то и будет, мне кажется, ну, немножко придираться. И если опять спорная оценка, то, конечно, поставить ниже. Я вважаю, що просто треба стремиться к тому же і е, не наказувати, тобто не говорити, що а ботанік, що а, ти такой всякой, що ти не такой, як всі. Просто він хоче вчитися, і я не вважаю, що це накази. Якщо ж ти не любимчик вчителя, це не кінець світу. Однак це і не означає, що варто вчитись, аби як завжди прагни до кращого. І перше, що треба зробити, знайти спільну мову із викладачем. Друга предвысчитывают свои оценки. Скажем так. Да, мне занижали оценки, но я старался как-то вытянуться по этому уроку, больше занимался и, так сказать, доказал учителю, что он не прав тем, что я могу учиться хорошо. И вот я в школе... Вообще единицы только спрашивали, почему такая оценка, но ну, в основном спрашивают: а можно ли повысить? То есть, когда ко мне подходят и говорят, что мы хотели бы сегодня получить хорошую оценку, я спрашиваю: ты помнишь домашнее задание? Ученик говорит: да, я помню, я выучил. То есть, этого ученика я вызову, спрошу. То есть, если он выполнил весь объем материала, он в себе уже уверен, Соответственно, он уже получит высокий балл по той причине, что он выполнил весь объем, который ему был нужен. Если он его запомнил и может его воспроизвести на определенном уровне, он, соответственно, получает тот балл, который заслуживает. Тут главное не идти на конфликт. Тут, опять же, нужно сотрудничать, подходить, объяснять свою ситуацию. Но не с позиции того, что вы мне должны, а с позиции, давайте мы что-то вместе придумаем. От, щоб нам двоєм стало добре. Тобі вирішувати, чи знаходити спільну мову із викладачами і вчитись добре, чи витрачати своє життя на сварки. І не забувай, що у програми Територія дитинства є своя електронна пошта та сторінка ВКонтакті. Пиши нам про свої взаємовідносини із вчителями, пропонуй цікаві теми для майбутніх сюжетів та бери участь у зйомках. А далее мастер-класс из бисероплетения, из викладачем, из яким не можливо посваритись. Сегодня мы сделаем вот такую стрекозку. Вот разные ее варианты. Для того чтобы сделать эту стрекозку, мы должны с вами подготовиться, положить весь бисер, который нужно для изготовления стрекозки в разные углы, чтобы не смешивать. В одном углу у нас бисер для туловища, в другом месте у нас бисер для крылышек, глазки. Проволока для изготовления стрекозки нужна диаметром 0,28, 60 сантиметров. С чего начинаем работу? Нанизываем 10 бисеринок на середину проволочки. После того, как нанизали 10 бисеринок, мы убираем последнюю. Убрали последнюю. И другим противоположным концом проволочки возвращаемся назад через оставшиеся 9. После того, как мы вернулись проволочкой, выровняли концы проволочки, нашли серединку и одеваем на любую две штучки. Параллельным способом, параллельным, то есть навстречу, протягиваем через две бусинки. Это мы уже продолжаем делать туловище. Вначале две, потом три. И таким же параллельным способом Низаем туловище. Три бусинки одели на одну сторону. И опять же берем противоположным концом навстречу. Параллельно протягиваем. Следующий ряд у нас 4 бусинки. 4 бусинки повторяем два раза. После того, как сделали 2 ряда по 4 бусинки нанизываем 22 бусинки для крылышка стрекозы. На одну сторону убрали 21, а через первую протягиваем в обратном порядке. У нас получается вот такая капелька. У стрекозки 4 крылышка. Но мы делаем парно, поэтому мы повторяем на противоположной стороне точно так же второе крылышко. После того мы делаем еще ряд. 4 бусинки и протягиваем навстречу справа и слева. У нашей стрекозы есть 4 крылышка. Осталось сделать шейку. Одеваем на любой конец 3 бусинки и протягиваем навстречу параллельным способом. Вот так делаем проволочку затягиваем и получилась у нас шейка. А теперь делаем глазки. Берем большую бусинку, одеваем ее на любой конец. Затем берем бусинку для туловища, одеваем второй и опять одеваем глазик. Вот такую большую бусинку. Вот у нас последний ряд нашей стрекозки. Берем пустой конец проволочки и протягиваем навстречу через глазик, бусинку туловища и глазик. Затягиваем проволочку, чтобы не болталась у нас, не было свободного и не провисала Трикоска. Теперь нам надо спрятать концы Называется закрепить Между рядами Прячем проволочку Раз И второй раз Завернули Следим за тем, чтобы у нас Верх и низ был одинаково То есть мы Прятали на этой стороне сверху И повторяем Точно такие действия На противоположной стороне Раз и два. Все. После того, как закрепили проволочки, мы аккуратно их отрезаем. Один кончик и второй. Придаем форму крылышкам стрекозы. Продолговатую или более овальную. Вот стрекозки у нас готовы. Если вы хотите, чтобы лето было круглый год, повторите, пожалуйста, ее за нами. За тиждень ми знову побачимось тут на 27 цьому каналі. А на сьогодні це все. Піду шукати нові цікаві для тебе теми. Бывай!